о понимании, как подкрепляется желание. Вот собака подошла, и если она взяла косточку, что бы вы потом ни делали, отбирали, не ругали, хвалили, давали потом куски, вообще что бы вы ни делали, ей удалось сделать это действие. И все, что вы потом делаете, это бесполезно вообще. Наша задача, и мы обучаем на курсе таким образом, что собака подходит, и вы ей не даете взять. То есть она раз не смогла взять, два не смогла взять, 100 раз не смогла взять. И тогда действие угасает, потому что оно не привело к результату. Когда ей не удалось броситься на эту собаку, кошку, человека, раз, два, 5, 10, 100, действие угасает. Для этого вы должны